Смотри, вот было 24 числа, вот мы uh -huh. встретились, я с своими же ребятами встретился в военкомате, да, мы-то даже и не знали, сколько нам там будет платить, в 2014 году вообще были копейки, насколько я помню, у нас была просто двойная зарплата тогда, uh -huh. вот, сейчас, понятно, все по-другому, и вот эти премии, мы когда призывались 24 числа, и прошел, наверное, только месяц третий, когда упала эта первая зарплата. Сколько было? Ну, 100 тысяч было, 100 да, было. да, да, было 100 тысяч вообще, то есть, ну, и плюс 100 тысяч, это премия, и плюс зарплата твоя, это в зависимости от должности, от mm -hmm. звания, куда занимаешь там должность, там, ну, в районе 20 в 25, около 30, вот так. Через сколько она закончилась такая сумма? Точно не помню, у меня после вот этого ранения, когда я уже был в госпитале, приехал, понятно, там уже тогда, когда ты отличился, Возвращаешься, уже у тебя этой сотки нет. Почему? Потому что ты ну, сразу примерно ноль не попал. Вот. А, а, а когда ты в госпиталь, да, тебе платят. Пока угу. ты еще лечишься, тебе платят 100.